Прям то место, где вы были? Да, здесь я на дроне летал, здесь ближайшая точка. Ну, как казалось, здесь еще ближе. Может, не прям все. Ветер по оттуда. А? Оттуда? О, у тебя прям сосули уже на бороде. Что, какой план? Я просто думал в ту сторону ехать, но если я сяду оттуда, то надо было побриться. Что? Надо было побриться перед этим. Посмотрим. Кажется, у меня уже палец отмерз на ноге. Да, конечно, разумнее было поехать налево. Но там далеко надо ехать, наверное, на улице. Не, на следующий раз. Да, может. Прикольно такой песок со снегом. Интерстеллар. Ух ты. Да, ветер оттуда. А там мы погибли. Ну, пятерочка или шестерочка сегодня? Типа там 30-40. Да, ну вчера уже 50 было, по-моему. А? Вчера уже было 50. Жесть. Поехали только. Давай.
добираться. Да. Да, давай. Ну, прикольно, они на доске гоняют по Наверное. снегу. Ты ничего себе, птица. Ну что там? Где ближайшая ЖД-станция? Поезда не ходят. Вообще? Сегодня, да. Я думал, до 10 утра не ходили. Не, потом до 12, ну и в принципе вроде
А, после 12 мы уже выехали. Так и электричка всего лишь надо дорайствовать. Даже поезд не надо. Не, все, сейчас через Пиагу. Прямой почти. Да, изи. Не, ноги-то замерзли, но я думал, будет хуже, в принципе. Ну и когда походишь, оно лучше, когда... Да. Пришли по лошадиной дорожке? Это же для лошадей. А. Точно. И. Блин, что-то какой-то такси УИ получилось. Надо как-то направо, да? Направо надо как-то.